На нашу электронную адресу надходят запитания от харьковян, на которые залюбки отвечают специалисты Центру поводжения с тваринами. Когда в доме появляется домашний питомец, многие хозяева задаются вопросом, какой наполнитель лучше использовать для кошачьего туалета. Некоторые берут песок, но песок не очень хорош для использования, так как от него остается запах и его очень тяжело утилизировать. Сейчас в зоомагазинах можно приобрести разные виды наполнителей. Первый, о котором мы поговорим, это древесный прессованный наполнитель. Он хорошо впитывает запах и его очень легко утилизировать. Второй наполнитель, о котором мы поговорим, это гранулированный минеральный. Этот наполнитель не очень хорошо утилизировать и он достаточно плохо упитывает запах. Относительно недавно на рынке появился силикогелевый наполнитель. Его можно менять намного реже, чем предыдущие наполнители, о которых мы говорили ранее. На 98% он состоит из кварцевого песка, что делает его экологичным и безвредным для вашего животного. Следующий наполнитель, о котором мы поговорим, это комкающий. Плюс его в том, что он хорошо поглощает влагу. Если на него попадает влага, он комкается, в шарик, и его очень легко убрать лопаткой. Но минус его в том, что если у вас маленький котенок, то он может с ним играться и проглотить часть какого часть песка, которая впоследствии может вызвать расстройство желудочно-кишечного тракта. В дальнейшем вам придется просто обращаться к ветеринарным врачам. Ваш любимый питомец начал метить территорию в доме, вырывается на улицу, ведет себя агрессивно, а по ночам превращает ваш тихий дом в настоящий ад. Перед вами часто стоит проблема поиска новых хозяев для незапланированного потомства. Пора задуматься о стерилизации. Сегодня эта операция проводится с применением самых современных технологий, а потому достаточно безопасна для здоровья животного. Она признана во всем мире самой гуманной из операций. Существует множество мифов, связанных со стерилизацией домашних животных. Самый распространенный из них связан с применением гормональных препаратов. Учтите, что на фоне применения, регулярного применения гормональных препаратов у кошек зачастую развивается множество болезней. В частности, это кисты яичников, гнойное воспаление матки, опухоли матки. Поэтому гормональными препаратами пользоваться нельзя. Также многие хозяева уверены, что питомец после стерилизации может э, разжиреть, стать менее подвижным, менее игривым. Э, действительно, после э, стерилизации э, животному не требуется э, такое количество э, питательных веществ, как до стерилизации, когда тратилось большое количество энергии на функционирование половой системы. Для этого, э, для того, чтобы животное не разжирело, э, нужно просто сбалансировать рацион или использовать э, корма для кастрированных животных или э, отрегулировать обычный рацион, который вы даете животным. Утверждение, то, что нужно свести хотя бы один раз, также неверно, потому что существуют исследования, согласно которым э, стилизованные э, до первой течки животные на 90% снижают риск возникновения в дальнейшем опухолей молочных пакетов. Поэтому животное лучше стерилизовать в раннем возрасте. А миф, распространяемый в основном мужчинами, о том, что кастрированный кот будет чем-то обделен после операции, ну, он просто не соответствует истине, потому что животное после стерилизации будет, скажем так, вне кошачьей иерархии, то есть он не будет гулять, бегать за кошками, и в результате животное не принесет домой различные эндоэктопаразитов, вирусных инфекций и, возможно, грибковых инфекций. Почему-то многие хозяева домашних питомцев уверены, что легко смогут решить проблему незапланированного потомства. Ученые давно подсчитали, что одна кошка и все ее потомство за 7 лет могут произвести 420 тысяч кошек. Учтите, что каждый дом, занятый вашим домашним животным, рожденным по прихоти или безалаберности, мог бы стать домом и вторым шансом для какого-нибудь приютского животного. Люди, стоящие на рынках города с котятами и щенками в коробках – не выход. Отдавая им малышей, вы обрекаете их на гибель, медленную и мучительную. Шансы выжить в базарных условиях или на улице у малышей – минимальные. Знайте, оплачивая услуги коробочников, вы платите за убийство. Стерилізація найменш затратний і гуманний метод ограничення розмноження ваших домашніх питомців. А зараз настав час познайомити вас з мешканцями притулку. Якщо ви вважаєте, що вашому гламурному образу не вистачає родзинки, зверніть увагу на кота рому. Мало який кіт любить, коли на нього одягають сорочку або шапочку, а Рома при цьому ще спокійно позує на камеру. Господарі п'ятирічного кота переїжджали, тому змушені були здати ось такого красення до притулку. Рому можна назвати ідеальним котом для ділових людей. Крім того, що він прекрасно виглядає, цей кіт самодостатній настільки, щоб не страждати від самотності, поки господар на роботі. Рома нізащо не погодиться робити те, що йому не вподобається, і навряд чи оцінить набридливу ласку з боку людини. Надмірна фамільярність цьому коту не до душі, хоча і це не здатне змусити його випустити кіхті. Рома тихенько піде по-англійськи, щоб зникнути з поля зору, і нехай кривник робить висновки. Про собаку, який ходить хвостиком і любить, коли його гладять. Хочете прокидатися не від противного будильника, а від вологого язика і теплого носа, що тикає вам у руку. Якщо ви хотіли завести собаку, але не могли зважитися, то увага! Чудовий Мікі дуже чекає на тебе, справжній господар. Потрапив до притулку із зони АТО але точно був домашнім. А підтвердження тому Мікі любить всіх. Дружить як з кішками, так і з собаками, привчений до виголу. Має спокійний врівноважний характер, і з нього точно вийде чудовий ніжний і відданий компаньйон. Цей собакиме дислайки, тому не зовсім підходить для життя в квартирі і міських умовах. Може стати чудовим сторожовим псом, так як дуже пильний. А ще Мікі потребує величезну кількість прогулянок для того, щоб бути здоровим. Риса цієї кішки доброзичливий і дуже чуйний характер. Більці два роки здали її до притулку мешканце багатоповерхового будинку, у дворі якого і жила. Її неповторна грайливість набагато яскравіша ніж у інших кішок, сусідок по кімнаті. Вона нагадує восьмимісячного кошеня підлітка. Можна сміливо сказати, що кому потрібна кішка, яка може весь день пролежати на підвіконі або дивані, білка це найкращий варіант, якщо не сказати, що це взагалі не той випадок, адже улюблене заняття кішки бігати, стрибати, грати і їсти. Щодо інших тварин, білка поводиться досить миролюбно і доброзичливо. Так само ця кішка дуже любить поспілкуватися, поговорити з людиною, розповісти свої котячі секрети. Мила і чарівна білка знахідка для сімей, що обожнюють ігри і постійне спілкування з домашнім улюбленцем. У притулку ви знайдете собі друга на любий смак, адже могло бути і так.